Дорогие друзья, я вас всех приветствую. Давно не выходило роликов на моем канале, не было времени, были технические заминки, именно вопросы решались по хозяйственной части, по дому, по родственникам и всему остальному, плюс небольшие распаковочки и очень много всего накопилось за это последнее время. Поэтому записываю ролик, ребята. Это сегодня мы послушали кассетную деку от фирмы Akai. Это модель Akai GX73, ребят. Именно аналоговый, ребят, звук. Я сразу скажу, многие вам предоставляют видео, да, с кассетными деками, как они звучат. И вы слышите, можно сказать, почти как цифровой звук. Ну, по крайней мере, я, когда просматривали эти ролики на Ютубе, да, ну, некоторых блогеров, и слышно, что это именно цифровой какой-то звук, вообще непонятный, что прямо оно все очень звучит очень ярко, прям сыпя там какие-то высокие, чересчур синтетические. Ну, кассетные деки любой фирмы производителей, такого нету звука в реальности. Он более аналоговый, ребят, потому что он записан на пленку. Если пишут с выкрученными там, с какими-то нюансами, да, по биосу, по подмагничиванию, тогда оно вот так вот именно прямо сыпет, там аж сверкает все и лучится, ребят. Кассетные деки, они записывают, ребят, более аналогово. Но хорошие кассетные деки, они прописывают все, ребята, нюансы на пленку. Поэтому оно должно быть все более-менее сбалансировано. Если она, грубо, после профилактики и все настроено по кассеткам, настроечным, да, головочки там по азимуту и по всем настройкам это все отрегулировано и выставлено, тогда вы получите самый кайф в звуке именно кассетных дек. Если вы хотите цифру, ребят, то можете слушать там через ЦАП, через там CD проигрыватели, либо и еще через другие цифровые, ну, источники. Вот, ребят, это мы послушали Akai GX73. Данная кассета, ребят, записана вообще на другом аппарате, недорогом. Но вот так вот она звучит. Как он записывает, нету смысла показывать, потому что есть от мастера ролики непосредственно по этому аппарату на моем канале, что было произведено непосредственно с ним сделано, что все отрегулировано, все настроено, все разобрано, весь лентопротяжный механизм, полностью все почищено, смазано, отрегулировано, выставлены все настроечники по записи, потоку подмагничивания согласно сервис-мануалу. Поэтому я даже не буду вам демонстрировать, как она пишет. Пишет, ребят, она офигенно. Офигенно пишет. Вот я просто коротко скажу. Не буду я вам показывать, как... Я покажу, как она мотает в одну сторону, в другую. Это не проблема совершенно. Многие вам показывают, что вставляешь кассеточку, крышечка открывается. Ну, давайте я покажу, потому что многие на этом акцентрируют очень много внимания. Вот она открылась. Вот она закрылась, и что она еще подмоталась, ребят. Ну, вот про эту подмоточку я вам так скажу, что аппараты после 85-го года, они почти все имеют подмотку пленки. Поэтому акцентрировать на этом внимание я, ну, не вижу даже это смысла. Все, кто в этой теме разбирается с кассетами, с кассетными деками, кто имеет такие аппараты, они это и так прекрасно знают. Старые аппараты там до 70-х годов выпуска, да, ну вот так я скажу, у тех не было подмоток. Ну, а после 85-го эта тема уже почти во всех экземплярах разных фирм-производителей, ребят. Поэтому на этом акцентрировать внимание я не вижу смысла. Вот. Немножечко давайте поговорим про тему. Многие обращаются, ребят, непосредственно ко мне и к моему мастеру Виктору по профилактике аппаратов, включая там усилители, кассетные деки, CD-проигрыватели.
винил и акустические системы. Ребят, ну вот сейчас я обрисую просто ситуацию. На данный момент около 30 аппаратов прислали. Э, Виктор мастер, у него это не профиль именно по ремонту. Я объясню почему. У него есть основные две работы. Основные. У него есть свой магазин, у него есть еще своя компания. Своя компания. Не буду озвучивать в каком направлении. Вот именно он занимается профилактикой аппаратов в свободное от работы время, ребят. Это в основном ночью. Но не всегда это даже получается делать ночью, потому что некогда даже поспать. Потому что у нас здесь еще происходят боевые действия, плюс обслуживание и оказывание помощи именно непосредственно военнослужащим по его направлениям. Поэтому вот такие вот нюансы возникают, и нет возможности заниматься ремонтом и профилактикой аппаратов круглосуточно. Очень много аппаратов прислали от моих подписчиков. Ну, видео уже было и по Trio K9900, и еще очень много аппаратов, которые и в работе, и которые еще предстоит сделать. Поэтому большая очередь. До Нового года даже, может даже и больше не нужно обращаться, потому что мы не сможем помочь вам. Просто даже физически он не сможет обслужить это все в реальном времени. Еще хочу акцентрировать, ребят, внимание на то, что аппараты приходят, да, вот от вас, и очень много сейчас в работе на профилактике. Нету обратной связи, ребят. Еще хочу обратить внимание. Преподносите, что аппарат не копанный в аутентичном состоянии, и ему надо сделать профилактику. По факту, ребят, ну вот с Крыма. С Крыма. Очень много аппаратов пришло с Крыма. Ну, как бы надо помогать людям, да, тем более, которые вошли как бы в Российскую Федерацию. Мы оказываем помощь, стараемся не очень дорого, ну, можно сказать, по себестоимости делать вот эти вот профилактику этим аппаратам. На словах говорят одно, получаем по факту совсем другое. Аппараты приходят в ужаснейшем, копаном, в убитом, мертвые аппараты, ребята, просто мертвые. То, что они все перепаяны и со срезанными дорожками и перепахано так, что, ну, вот в двух словах, ребят, объясню грубо. Техникс аппарат пришел, М100, который идет с ЦАПами, ребят. Ну вот он пришел, с учетом того, что он вообще мертвый почти, все трещит, пердит и все остальное, ну, это все восстанавливается. Но акустические, ребят, терминалы, да, они полностью разрушены. Плата крепления полностью разрушена. Плата крепления терминалов закручена на саморез по дереву. С внутренней части он держит этот терминал на крышечку от Кока-Колы. Ребят, вот даже вот до такого доходит. Все выломанное, все полностью расхлябано и сломано до таких сил. Акай, ребята, пришел. Вообще, тоже говорили, что он не копанный и все хорошо. Тоже мертвый, ребят. Регуляторы, вот эти все крутилочки, ну, давайте я вам так сейчас покажу. Ну, образно я покажу на кассетодеке. Вот эти вот крутилочки, ребят. Они все приклеены на суперклей к шкифам, на которые они садятся. Они приклеены на суперклей. С учетом того, что они были заломаны и еще сломанные, вообще сломанные. Приклеенные тоже на суперклей, либо там, не знаю я даже на что они клеены. То есть они вообще обломлены и приклеены, и они даже просто висят. Вот такие вот аппараты приходят. Приходят полностью, не соответствуют сервис-мануалу, потому что установлены
транзисторы другие совершенно уже совсем, конденсаторы, емкости и вообще стоят даже, которые не для аудиоаппаратуры. То есть ужас, что происходит, а люди об этом говорят, что они не копаны и все хорошо. По факту получаем аппараты совсем мертвые и убитые. С ними работы, обговариваешь с ними, что будут они сделаны, ну, в такое-то время. Получается по факту, что не успеваешь их просто сделать физически, потому что их открываешь и ужасаешься, что с ними сотворено вообще. Надо покупать комплектующие, искать именно вот эти регуляторы сломанные, а люди не выходят. Им есть варианты, которые можно обсудить и решить. Либо купить оригинал, но оригинал такой не купишь, либо какие-то заменители, либо какой-то аналог может быть. Есть варианты. Но людям пишешь и предлагаешь это, люди прочитывают сообщения, но не отвечают. Вот эти аппараты у нас по месяцу стоят, вот сейчас, месяц, ребята, они стоят. Люди нам так и не ответили. У нас таких в работе около 7 аппаратов, и они не отвечают. Вам это надо или нам, ребят? Зачем вы присылаете вот эти мертвые аппараты? Вы что хотите? Если вы хотите, то вы хоть ответьте на сообщение и для дальнейшего решения этого вопроса. Либо поставить другие, либо аналоги, либо клеить вам вот эти сломанные крутилки потенциометры, приклеить. И чтобы вы хотите дешевле, ради бога, приклеим вам, да и все. Если хотите нормальные, там может быть аналоги, тогда это надо вопрос решать. Просто говорите честно. Если он копанный аппарат, то вы говорите, что он копанный. Потому что копанные аппараты это ужас какой-то. То, что вот нам присылают, это как Trio 9900, ребят, вот видео было. Это просто ужас. Поэтому вот решать такие вопросы очень тяжело. Давайте обратную связь. Если вам мастер Виктор написал, ответьте ему и сообщите решение ваше. Он всегда на связи, он пытается то, что и пишет вам в сообщениях, там на WhatsApp, в Телеграме, ВКонтакте. Также он и звонит, но вы не отвечаете, хотя прочитываете сообщения. Не нужно нам больше присылать вот эти мертвые аппараты, ребят. Мы просто уже, я вам так скажу, забались вот с этим разбираться, с этой хренью. Вот отдавайте эти аппараты, кто вам их и делал, ребят. Потому что это уже какой-то трэш пошел. То ли нам начали присылать эти все аппараты, которые никто не может восстановить. И пытаетесь задешево восстановить, чтобы мы восстановили вам вот этот ширпотреб, можно сказать. Потому что ущербные, они просто мертвые аппараты уже. Давайте будем честными в этом направлении. И вы не будете тратить денег за пересылки и все остальное. И отвечайте, пожалуйста, на сообщения, которые мы хотим вам помочь и своим опытом, своими знаниями как бы помогаем. Ну и будьте вы к нам тоже, идите хотя бы навстречу. Потому что очень много аппаратов, ребят, ну просто присылают полный трэш. Полный трэш. Проще сделать аппарат аутентичный, который, пусть он там хрипит, пусть пердят эти регуляторы, пусть трещат там балансы и все ручки, пусть там фонокорректор не работает. Но вот он не копанный, его проще в оригинале сделать, чем переделать самоделку. Самоделку, которую там внесли много всяких изменений и сделали из него, ну, убили когда полный аппарат. Это просто физически тяжело сделать. И это будет дороже намного, потому что это надо искать и мастеров, которые что-то сделают, даже касается и токарные какие-то работы нужно сделать. Где-то заказать в мастерской, которые делают на 3D принтере пластиковые какие-то запчасти, что где-то твердый пластик требуется, где-то более помягче. То есть очень много нюансов возникает именно вот по этой теме.
Где-то нужно покрасить что-то, где-то восстановить, ну, по акустическим системам. То есть очень много вопросов у нас сейчас, на данный момент, вот столкнулись, хотели помочь по-человечески, а получилось все через одно место, ребят. Вот через одно место просто люди, очень многие обманывают. И по факту аппараты присылают совсем мертвые, убитые, которые после 20, там, наверное, 30 уже мастеров прошли. Очень тяжело переделать. Я это не хочу, чтобы это было негативное, как бы, видео. Я хочу просто, чтобы до вас дошло. Давайте быть честными, говорите правду, не юлите. Вот, в принципе, сейчас я еще включу одну композицию. Также, ребят, на Akai GX73. Офигенный аппарат в очень хорошем состоянии, ребят. По внешечке, по внутренней части все проверено, все отрегулировано, все разобрано, почищено, пропаяно. По этому аппарату несколько видео есть на моем YouTube канале, ребят, ролики от мастера именно по этому аппарату. Поэтому рекомендую. Цена вопроса, ребят, можно сказать, подарок после такой профилактики и в таком состоянии. Поэтому рекомендую. Сейчас мы слушаем еще одну композицию, а после я немножечко еще поговорим. Поехали. Давайте я появлюсь в кадре, ребят. Здравствуйте, я вас всех приветствую. Dolby B, Dolby C и выключено сейчас. Уровень сигнала, посмотрите, какой невысокий. Давайте я остановлю, ну, покажу, вот он, как он мотает. Вообще все, ребят, тихо, что в одну, что в другую сторону. Ну, потому что, давайте открою. Вот она открыла, вот она закрыла. Вот она все играет. Ну, я остановлю. Пасеки, ребят, новые. Идлер новый. Ролики новые. Не китайские, сразу скажу. Не за 50 рублей.
все покупалось у очень хороших продавцов, которые именно реализуют на Авито, ребят. Я сам на Авито покупал именно у людей, которые тоже смотрят меня, мой канал, они знают как бы меня в общем, чем я занимаюсь. Очень хорошего качества и пасеки по размеру, ребят. Очень многие покупают дешевые пасеки, те же иглеры, не того размера, и ролики. После этого плывет скорость, ничего не настраивается, ничего не включается. Это из-за этого, я вам скажу. Поэтому не экономьте на этом, и у вас все будет хорошо. Берите хорошего качества, ребят, очень хорошего качества, но они дороже, я вам сразу это говорю. Это все будет стоить дороже. Вот. Многие, вот я почему акцентрировал внимание на уровень записи, ребят. Акай, ребят, ну вот, ну, грубо данные, вот, экземпляры, модели, это GX73, там, 93, F71, там, 91, девятка. На ней можно записывать вообще в максимальном разрешении, то есть даже будет перегруз, она будет писать почти без искажений. Вот, я вам показал, даже на маленькой записи я на ней не записывал вот эту кассету. Она прописывает вообще офигенно вообще с любого источника, любой сигнал на любую кассету, потому что она все настроена и откалибрована, как положено, согласно сервис-мануалу. Я вам просто показываю. Вот эта запись, которую я на многих деках ставлю, а запись по качеству офигенно звучит, потому что все настроено как положено, ребят. Настройка это самое главное. Если вам просто поменяли пасеки, там, и иглер, и ролики, поставили неизвестного качества, это не значит профилактика, ребят. Просто нужно ставить все по размерам, конкретно по сервис-мануалам. Если это у вас все будет, тогда вы получите меньше искажений, более качественный звук. Вот на этом я хочу акцентрировать внимание. Именно качество звука нужно добиваться только этим. Вот так вы получите в конечном результате очень хороший и высококачественный звук, ребят. На данном экземпляре, ну, видео, у меня Sony, ребята, сверху стоит. Это моделька 700S, Akai GX73, а чуть ниже TD7 пионерочка, ребят. У меня в ближайшее время еще появится пионерка Т07С, в цвете тоже шампань, где чуть-чуть тусклый, чуть-чуть, ребят, тусклый был индикатор. Сразу скажу, купили, ребят, мы индикатор, который обещали нам прислать, почти как в новом состоянии, не выгоревший. Нас, ребят, наебали. Ну, я так скажу, прислали вообще от дешманской, ребят, Соньки. Не буду озвучивать этого продавца, но вроде как вышли на связь. Сначала не хотели с нами общаться, сказали, ребят, выслали вам то, что надо, хотя вообще это не то, что нужно. Заплатили мы нормальных денег, но после того, как мы озвучили, что озвучим непосредственно продавца, после этого вроде как решили решить вопрос, сказали, что ошиблись и отправили не туда вот этот ну, индикатор, что отправили нам другой, что они ошиблись и отправят нам хороший. Поэтому вот такие нюансы бывают. Ну, поэтому пока на этой теме, грубо, я не буду акцентрировать внимание, мы еще решаем вопрос, может быть, будет все хорошо, может быть, правда, продавец ошибся, может быть. А это очень знаменитый, как бы всем известный тоже продавец. Поэтому это все мы еще озвучим впоследствии, ну, далее видео, ребят, когда появится эта дека кассетная от фирмы Пионер у нас на реализацию.
Он по технической части будет офигенный. Единственный нюанс, чуть-чуть потускневший индикатор. Вот. В принципе, ребят, я вам показал работоспособность. Сонечка 700S, ребята, она у меня до этого была видео, полностью тоже после профилактики. Также все отрегулировано, все выставлено, все смазано, почищено, настроено по сервис-мануалу. А посмотрите, многие, и, видать, еще не знают и не слышали, может, ребят, вот это вот комплектиком, если кому-то интересно, офигенно звучит точно так же от фирмы Denon, ребят. 2 комплекта. Могу предложить вашему вниманию. Кто задумывается, у кого нет сильно много денег на более дорогие аппараты, там за 100, за 200 тысяч, вы просто послушайте, как звучат вот эти вот небольшие комплекты. И, может быть, вы остановитесь, и нету смысла брать вам вот те дорогие. Или у кого есть дорогие, вы возьмете вот эти, а после этого вы, послушав их, оставите их как раз. А может, дорогие продадите. Это вам так к размышлению. Я никому ничего не навязываю, ребят. Я просто объясняю ситуацию, а вы уже решаете для себя, кому что интересно. Вот такое затяжное, ребят, видео, да. Выставил буквально часа 3 назад видео, как можно обойти замедление Ютуба, ребят. Ну, это мастер Виктор, он записал видео, и он хотел вам показать, там, да, камеру он приближал, оно может быть там трясется или еще что-то, но он пытался до вас донести, как можно помимо VPN, да, ну кто-то через VPN может просматривать YouTube без замедления. И он еще показал, как можно другими способами обойти это замедление и смотреть на компьютерах в реальном времени без задержек и без глюков, ребят. У кого iOS, VPN, ребят, через VPN у вас не будет глюков и задержек. В принципе, я все обрисовал, все сказал. Следующий ролик, наверное, будет от мастера. Он как раз 3 недели был занят, полностью был в работе. Сейчас он для 7300 от фирмы Trio, ребят, усилитель. Скорее всего, будет видео, первая часть по этому усилителю. Аппаратик я распаковал, вот он освободился от работы, от основной немножечко. Сейчас есть время, и вот он займется вот этим аппаратиком и будет доделывать еще вот эти аппараты, которые в процессе работы присланы от подписчиков, ребят. Поэтому время, у всех время, нужно ждать, потому что это запись и все остальное, с учетом того, что нету просто физически времени. А давайте я еще затрону тему, ребят, по доставкам. Вам, наверное, не интересно это будет. Кому не интересно, можете сразу завершать и закругляться. А давайте я вам коротенько обрисую ситуацию по Белгородской области, которую не обрисовываю даже по телевидению. То, что касается Курской области, да, ну, захватили там около 30 населенных пунктов, да, ну, это ладно. Точно так же в Белгородской области сколько захватили, не буду озвучивать. Самое главное, я хочу сказать то, что в магазинах, ребят, продуктов питания, они есть, но не в таком количестве, сколько нужно. Точно так же касается и мыльно-рыльных принадлежностей, и косметики, и в аптеках ну, лекарств. По доставке в Белгородскую область, ребят, это просто трэш. Никто не хочет сюда везти по доставке товар, даже в магазины, в сети. Вот в эти наши там торговые сети, там Лента, Ашаны, Хуяны и все остальное. Ну, я образно, Магниты. На полках товар есть, но в очень небольшом ассортименте, ребят. По аптеке, аптечным как бы товарам я скажу, в город они даже не хотят заезжать. Они
аптечным магазинам, ну, или кто занимается именно продажей, они говорят, приезжайте, мы подъехали, приезжайте, перегружайтесь, даже не в городе, а на трассе. В город даже никто не хочет заезжать, ребят. Вот такая вот тема, проблема именно с доставкой товаров в Белгородскую область. Сейчас все, что Курск, ребят. В Белгородской области это уже больше 2,5 лет вот такая вот хрень. Поэтому вот так мы живем, более половины населения города уехало вообще в другие регионы. Кто-то снимает жилье, кто-то там по знакомым, кто-то еще где-то. Кто остался, молодцы, ребят. Ну, работают так же и поддерживают. Также и здесь мы находимся и живем. И я, в принципе, проблемы в этом не вижу. Но по доставкам это очень большая проблема. Также очень доставка выросла именно в регион. Ну, я уже озвучивал, может, кто это не слышал. Если 20-футовый контейнер по доставке в Белгородскую область стоит там, например, определенная ставка у них идет, да, по километражу, ну, основная масса все везут с Москвы, то если касается Белгорода, плюс 100 тысяч за доставку в Белгородскую область. Плюс 100 тысяч к номиналу, ребят, к доставке к оригинальной. Только после этого они везут в Белгород. Если не платят, то все поставщики отказываются привозить сюда товар. Поэтому мы здесь, можно сказать, не живем, а выживаем, но мы к этому привыкли, к постоянному обстрелу. У меня канал, ребят, не о политике, я просто вам рассказываю, как мы здесь живем. Поэтому я не жалуюсь, я живу, не буду говорить, что прекрасно. Всем мирного неба, ребята, над головой. Всем большое спасибо за просмотр. Сегодня у нас был на проверке работоспособности Akai GX73. Хороший аппарат, ребят, офигенный. Почти неубиваемый стеклоферритовые головки. Он трехголовый, сквозной канал. Все функции есть, пишет офигенно. Головки офигенные, сразу говорю. Они как новые. Состояние аппарата после полной профилактики вы останетесь довольны на ближайшее время и долгие годы. Подписывайтесь, ставьте лайки. Всем удачи. 38 минут. Офигеть, ребят. Всем удачи, до новых встреч. Будет интересно.